Сочная курочка в роскошном сливочном соусе тикка масала лучше, чем в индийском ресторане. Готовим маринад. В кефир или йогурт добавляем паприку, соль, тмин, гарам масала, рецепт в прошлом видео, кардамон, имбирь, чеснок и лимонный сок. Перемешиваем. Добавляем нарезанную курицу, холодильник на 4 часа, а лучше на ночь. Обжариваем на сковороде, лук обжариваем на сливочном масле, добавляем имбирь, чеснок, гарам масала, тмин, кориандр, паприку, куркуму, сушеный чили по вкусу. Обжариваем 2 минуты, добавляем консервированные томаты, воду, сахар, соль, тушим 15 минут, добавляем сливки, курицу, тушим 10 минут. И невероятно ароматная курочка тикка масала готова!